Здравствуйте, вы смотрите канал ТОП-5. Даже самые, казалось бы, обычные животные, к которым мы давно привыкли, порой вытворяют настолько необычные вещи, что просто не веришь своим глазам. Приготовьтесь сейчас увидеть нечто невероятное. Поехали! Переходите на канал Алексея Вильнюсова. Он ведет свой блог о заработке в интернете. В нем он рассказывает своим подписчикам, как обеспечить финансовую независимость, как научиться работать на себя. Алексей всего за полгода смог заработать десятки миллионов рублей и позволить себе шикарную жизнь за границей. Он летает на самолетах, катается на яхте и снимает самые дорогие отели в разных частях света. За 2 месяца более 200 тысяч человек подписалось на его канал. Подпишись и ты. Ссылка в описании под видео. Это милое и симпатичное существо, живущее в Южной Америке, называется гигантская скалопендра. Ее длина примерно 30 сантиметров. Она ядовита и преимущественно охотится на насекомых и другую мелкую живность. Однако у нее есть одна невероятная способность. Вы поверите мне, если я скажу, что это создание умеет ловить летучих мышей прямо на лету. Казалось бы, как это возможно? А очень просто. Многоножка залезает в пещеру, виснет наверху перед выходом и ждет, когда мимо будет пролетать летучая мышь, а там уже дело техники. Поразительно. Где это видано, чтобы многоножки ели летучих мышей? Вот именно необычной добыче животных и посвящено это видео. Взгляните на эту сцену. Голуби стоят возле водоема, пьют из него, выклевывают мелкую пищу на берегу, а рядом находятся черепахи. Казалось бы, тут нечего бояться, ведь что плохого черепахи могут сделать голубю? А вот что, кто бы мог подумать, что такие медлительные существа способны ловить и поедать птиц? Но маленькие голуби вовсе не являются пределом возможностей черепах. Эти хищные создания вполне себе могут даже уток убивать. Когда глубина воды бывает достаточная, черепаха просто тянет птицу вниз, чтобы та захлебнулась и не сопротивлялась при поедании. А вот когда утка бывает поймана на мелководье, начинаются проблемы. Приходится долго возиться, чтобы убить птицу. Черепаха старается как можно скорее оттащить пернатую на более глубокое место. Но давайте все же вернемся к голубям. Дело в том, что этим птицам от кого только не достается. Вот, например, этот случай был заснят в Лондоне. В местном парке собирается большое количество различных птиц, включая пеликанов, которые больше других поражают посетителей парка своим необычно огромным клювом. Эти птицы едят рыбу, а в этом парке их всегда кормят в одно и то же время. Однако в этот день кормежка запоздала. Один из пеликанов устал ждать и принялся за каннибализм. Он мгновенно проглотил несчастного голубя весом почти в полкилограмма. Голубь отчаянно сопротивлялся в глотке у птицы и все никак не хотел быть проглоченным. Пеликану пришлось с ним повозиться. Только через 20 минут голубь проиграл сражение и был съеден. На бедных голубей охотятся все, кому не лень. Например, крысы, различные рыбы и, даже чайки. Чего только не увидишь в этом мире. Среди птиц чайки едят не только голубей. Вот, например, воробушки пролетают мимо, и чайка не растерялась. Эти примеры показывают нам, что хоть птицы и держатся вместе, но все же в любой момент могут стать едой друг для друга. Хотя поедание одними птицами других назвать каннибализмом можно только с большой натяжкой. Ведь все же это разные виды, как ни крути. Не слабо удивляет рацион богомолов. В одном из прошлых видео я уже показывал, как эти насекомые умудряются ловить птиц колибри и поедать их. Богомол просто ждет, когда птица прилетит за сладким соком, который ей оставили люди, после чего накидывается на несчастную и принимается есть ее живьем. Но поверьте, это еще ерунда. Эти насекомые способны ловить и более необычную для них добычу, например, мышей. Только взгляните на это. Животное ничего не может сделать против насекомого. Также богомолы способны ловить и убивать лягушек, рыб и всевозможных ящериц. Но если все это вас не впечатляет, то что вы скажете насчет этого видео? Богомол настолько безбашенное насекомое, что без задней мысли нападает на змею, значительно превосходящую его размером. Просто сложно поверить своим глазам. Птички решили порезвиться перед касаткой и вскоре пожалели об этом. Во всяком случае, одна из них. А это белочка, очень милое создание. Она любит кушать различные орешки, семена, грибы и воробьев. Да, для многих будет новостью, но белочки иногда превращаются в кровожадных монстров и едят воробьев и различных мелких птиц. Вообще вы удивитесь, но даже многие, казалось бы, чисто травоядные существа частенько перекусывают различными мелкими животными. Вот, например, лошадь, не моргнув глазом, сожрала бедную птичку. Тем же иногда грешат и олени, как, например, в этом ролике.
А вот совершенно обычное видео. Козел стоит себе спокойно и, как ни в чем не бывало, хорошенько прожевывая, кушает цыплят. Вот после этого пойди и гадай, травоядное это животное или хищник. А это у нас слоны. Постоянные мои зрители уже знают, что иногда эти существа разбавляют свой рацион кое-чем особенным. Это португальский зоопарк. Слоны собрались на вечернюю кормежку, и один из них решил приступить раньше обычного. Он засунул свой хобот в анальное отверстие своего собрата, вытащил оттуда его фекалии и принялся их поедать. Это явление среди слонов широко распространено. У этих животных в желудке нет достаточного количества необходимых бактерий для переваривания растительной целлюлозы, а потому они поедают помет, чтобы все же переварить пищу. Еще один необычный представитель животного царства, о котором мы когда-то уже упоминали. Казалось бы, перед нами обычная улитка, вот только внешность ее обманчива. Она является хищником. Кто бы мог подумать? Хищная улитка обитает только в Новой Зеландии, и она засасывает в себя червей словно спагетти. Улитка способна проглотить добычу почти равную ей по размеру. Она ничего не оставляет. В плане выбора добычи не слабо иногда удивляют и пауки, которые порой в своей сети ловят довольно крупных животных. Например, мышей, различных птиц, ящериц и даже змей. Вот, например, в Австралии красноспинный паук поймал одну из видов кобры. Оба существа являются хищниками и оба ядовитые. Вот только один другого многократно превосходит размерами. Однако рост не всегда решает. Маленький паучок без труда убивает змею и заготавливает себе ее на потом. Далее у нас идут нападения хищных рыб на утят. Рыбы иногда могут напасть и на любопытных кошек. На этом все. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и посмотрите 2 предыдущих видео. Также хочу напомнить про канал Алексея Вильнюсова, который вас научит заработку в интернете. Ссылка в описании под видео.